возраста между. Во время своей юности наше между было легким, ни к чему не обязывающим, игривым. Появилось, проявилось, потерлось немного между нами. Так же легко растворилось, будто его и не было. И время зрелости нашего между ознаменовалось. Оно размахивало своими знаменами направо и налево, как команда байкеров, да к тому же рокотало, подобно им. Оно показало свое мощное тело, выходящее далеко за пределы разумного. Но и неразумным его не назовешь. Оно выросло слишком огромно и всепоглощающе. Халком разорвало все одежды, которые я дарила ему, которые ты дарил. При этом еще хромало то на одну, то на другую ногу. Войдя в свой третий возраст, оно похудело, так как ныне не модно иметь такой огромный вес. Нужно быть, как все, носить весовую униформу. Так что стало быть легко, колеблемо ветром, и носиться то к одному берегу, то к другому. Потеряла свою эластичность и непрерывность моста. Легкой паутинкой оно еще способно прилипнуть то ко мне, то к тебе. Оно никак уже не может объединить меня и тебя. Три возраста между.